электронный лифт у нас. И такая неисправность. При закрытии-открытии, ну, сейчас не слышно, но скрипы есть. О. Получается, вот, башмачки сильно зажаты. Вот эти пластиковые. И они трутся об порог. Но здесь вот нормально. Они должны немного люфтить. А здесь не люфтят. Просто сейчас послабить болты. Потрясти, и оно станет на свое место. Ну вот, сейчас попробую воссоздать. Ну, слышно. Ну, бывает оно очень сильно скрипит. О, слышали? Сейчас будем делать. Так, стой. Ну все, вот. Эти болты были почти посередине. Здесь, кстати, нормально, вот. Тоже на таком же примерно уровне. Просто раскрутил, подергал дверь, и оно стало на свое место. Он болтается. А то оно было заклинено, и, соответственно, пластик терся об порог. Вот башмачки эти. Все, сейчас проверим, как он открывает, закрывает, открывает. Так. Закрываем. Палец где-то порезал еще. Думаю, что это такое мокрое на пальце. Кстати, я смотрю, створки чуть-чуть монтажники неровно выставили. Всего-навсего вот те пары эти, вылетело с головы, башмачки пережали, они были зажаты вот там с того края порога и терлись постоянно по нему. Двери косо стоят. Я думал, в масло влез, а это кровь. Все. А то так пищало. Сейчас нормально. Не пищит, не скрипит.